Допоздна не гаснут огни в Ступинском дворце культуры в дни, когда здесь выступает местный самодеятельный народный хор. Среди его солистов работница Наталья Панина, ее подруга Людмила Панина, учащаяся техникума Наталья Бабкина. Талантливый коллектив – участник многих фестивалей и смотров. Ступинскому народному хору присвоено звание лауреата первого московского областного конкурса самодеятельных хоровых коллективов. Заставил меня муж раслежаночку топить, я дрова рубить пошла, а топорик не нашла, наломала я.